Дом доволен был жильцами, не кричат и не шумят. Сверху голуби с птенцами, вани змеи мирно спят. Пауки и скорпионы хорошо себя ведут, а их дети, внуки, жены все тихонечко снуют. У других домов есть люди, может тоже завести. Он, конечно, их полюбит, но не больше 10. Написал он на табличке, мол, сдает себя на